Всех приветствую на своем канале. Я рада каждого приветствовать, кто зашел ко мне на канал. Дорогие друзья, сегодня я предлагаю вам посмотреть отливочку на такой вопрос. Что стучит, что гремит, что на пороге стоит? Давайте вместе с вами посмотрим самые-самые ближайшие события, ситуации, что вас ждет, что будет происходить в вашей жизни, что вас будет окружать или кто. Подумайте, пожалуйста, о себе, загадайте себя и давайте начинать. Мы рассматриваем с вами события до 1 недели. Ну, вы можете, в принципе, загадать и до 2 недель, да, то есть мы будем смотреть самые, ну, скажем так, самые-самые ближайшие дни, но у кого-то может отыграться и чуть-чуть попозже, да, все-таки это гадание онлайн, не может у всех в сроках что-то осуществиться, произойти вот именно в такой загаданный срок, да, у всех будет совершенно по-разному. Итак, если вы готовы, тогда мы с вами начинаем смотреть. Итак, что же стучит, что гремит, что на пороге стоит. Так, во-первых, смотрите, не ждали и деньги вы получаете. Неожиданная сумма поступления, скажем так, денег, прибыли неожиданно совсем. Ну, к примеру, ожидали в один день, получаете в совершенно другой день. Либо пораньше, либо попозже, да, как-то так. Но это будет как-то неожиданно для вас. Именно деньги, поступления, прибыли к вам на счет. Ну и также смотрите, если вы никаких денег не ожидаете, то, скорее всего, это может быть что-то неожиданное. Что-то неожиданное для вас в виде какого-то, может быть, подарка, в виде, может быть, какой-то помощи, да, либо, может быть, так кто-то захочет вам приятный жест сделать. Либо, например, если у вас есть любимый человек, просто он вам даст какую-то определенную сумму, вот просто так, да. Ну, вот какая-то такая ситуация здесь. Так, следующий момент, что стучит. У вас будет в скором времени разговор. Человек постоянно, вот знаете, подсказка, человек всегда и постоянно к вам первый объявляется, да, проявляет инициативу сам этот человек, поэтому на этот раз тоже ждите какого-то разговора со стороны другого человека, то есть он к вам придет для разговора, может быть, для встречи какой-то, но это будет, опять же, как-то неожиданно для вас. Сказать, кто это, мужчина или женщина, я не могу сказать. Скорее всего, здесь отыграется у кого-то мужчина, а у кого-то женщина. Но человек – это не тот, с кем вы там не общаетесь, да, это именно тот, с кем вы как раз-таки очень часто общаетесь, но, может быть, вы просто давно не виделись с кем-то. Вот, может быть, встреча у вас состоится. Также смотрите, у кого-то из вас может прилететь какая-то новость, известие не совсем приятное. По нашему огню, конечно, это будет что-то резкое, внезапное и не совсем приятное. Новость может быть издалека, то есть из другого города, намного дальше, чем вы, либо из совершенно с другой стороны какая-то не очень приятная новость. Не могу сейчас утверждать за всех, да, но если у вас кто-то есть из хороших знакомых, может быть, из родственников, кто находится очень далеко, скорее всего, от них вы можете получить какое-то известие. Так, ну это вот из такого негативного, что гремит. Как будто бы у вас открывается, смотрите, как, опять же, денежный поток, да, к вам денежки тянутся, небольшие, конечно, небольшие, но все же, как будто бы у вас, знаете, как открывается несколько источников как дохода. Может быть, например, у вас есть основная работа, да, потом вам, может быть, еще и мужчина будет помогать. Там, может быть, у вас будет какая-то подработка еще, либо вы вообще начнете что-то из дому продавать, например, у вас будут идеи появляться. То есть здесь я вижу, что вы не будете останавливаться на чем-то одном. Либо у вас действительно есть грандиозные планы на ближайшее будущее, куда вы хотели бы вложить какую-то определенную сумму. Конечно, у каждого желание свое. Кому-то там надо отложить, допустим, на квартиру, на дом, на ремонт, у кого-то на какую-то машину, у кого-то и вовсе, допустим, на какие-то билеты заказать, да, чтобы куда-то уехать, может быть, на праздники там. То есть, а у кого-то вообще может быть, например, переезд. То есть здесь я вижу, что у вас будет цель побыстрее собрать определенную сумму денег конкретно на что-то. И я вижу, что всячески вот Вселенная будет вам посылать какие-то маленькие подарки денежные, как со всех сторон. Кто-то не писал, такого не бывает. Не бывает только у тех, кто сидит и ничего не делает, это раз, да, и не бывает у тех, кто никогда ни во что хорошее не верит. Вот. А у остальных всегда все будет. Вот. Единственное, что, конечно, не в один и тот же срок, да, а у кого-то может побыстрее, у кого-то попозже отыграться.
Смотрите, здесь я вижу, обрисовывается очень недовольная собака, которая открыла пасть. Это говорит о чем? Это может говорить о том, что у вас может назреть какой-то не очень приятный, смотрите, огонь как горит, видите? Это говорит о чем? Это говорит о том, что у вас может назреть не очень приятный конфликт, скажем так, разговор с другом, да, либо какая-то будет здесь подстава в вашу сторону со стороны вот этого друга, либо в виде этой собаки может быть человек, который может с вами работать, как-то с вами сотрудничать, либо вместе учиться. Явно здесь кто-то точит на вас зуб. Поэтому со стороны вот этого человека образ похож мужской, кстати, либо это парень, мужчина. И, кстати, воск очень неприятно пахнет, мне тоже это не нравится. И акцент вот на этом человеке. И смотрите, и здесь будут попытки вас задеть, затронуть как-то, и у вас может назреть с этим человеком не очень приятный разговор, скажем так, да, диалог, конфликт. Но знаете, я могу вам так сказать сразу, быстро это как-то назреет, все быстро вы как-то заткнете этого человека, потому что здесь явно кто-то думает, что вы не можете даже постоять сами за себя, либо привыкли вас видеть таким тихим человеком, закрытым, да, а тут как раз-таки вот подвернется ситуация, что вы поставите кого-то на место. И я вижу, что будут удивлены, как кто-то рядом стоящий, да, так и сам этот человек. Поэтому как быстро загорится, так быстро и потухнет тот самый инициатор вот этого вот спора. Интересная ситуация, очень. А у кого-то здесь также может отыграться ситуация, что если вы человек, в принципе, такой дружелюбный, да, то, к сожалению, но здесь вас может подвести в чем-то ваш друг либо подруга. Например, рассчитывали вы, да, надеялись на определенную помощь какого-то человека, вашего друга, подруги, да, и вас могут подвести. Вас могут подвести и, например, скажут: слушай, у меня не получается, вот я тебе обещала, либо обещала, но прости, не могу, не получается в чем-то. Вот здесь, конечно же, будет не очень приятный момент. Почему? Потому что здесь человек намеренно откажется. Не потому что там, как выдумает какую-то историю, да, а потому что просто не хочет. Потому что не хочет. Потому что у этого человека в отношении вас неискренность. У человека свои тараканы. Вот просто, знаете как, поспешил пообещать, наверное. Вот, к сожалению, такая ситуация. Да. Стучит, гремит, что на вашем пороге стоит. Увидела какого-то человека не с пустыми руками. Образ, как опять же, либо женщина здесь. На вашем пороге женщина? Женщина очень такая, знаете, могут быть выражения лица как мужские, да, вот не обижайтесь, конечно, но либо женщина с таким мужским характером, либо действительно она может выглядеть как мужчина чем-то, да, либо, например, не совсем любит там краситься, ухаживать, допустим, за собой, либо одевается вот как мужчина, да, там постоянно брючки, штаны, джинсы, вот такая вот, либо действительно характер здесь как мужчина, вот такая вот. Палец в рот не клади, откусит прям, знаете, как до локтя. Вот такая здесь женщина. Вот прям, знаете, такая боевая. Я не удивлюсь, если даже в молодости эта женщина просто строила мужчин. Ой, вы что тут? Она вот такая вот прям ого, женщина. Поэтому, не знаю, вот она к вам идет с разговором. На пороге вот именно такая женщина у вас. И у нее в голове вас обнять, вас поцеловать. Может быть, это мама чья-то. Либо, например, это у кого-то может быть свекровь. У кого-то может быть тетя, например, а у кого-то даже вовсе подруга, да, если, например, это будет вашего возраста. Вот она, вот, кстати, вот эта вот птица возле нее, это говорит о том, что она соскучилась за вашими разговорами, общениями, вот как не хватает, может быть, вы какое-то длительное время с ней не виделись, например. Она прям такая болтливая, но очень интересная. Так, также идет момент, смотрите, на пороге у вас будет момент, когда придется в своей жизни попрощаться. Вот именно идет как до месяца, да, это уже как потолок, самый большой срок я беру. До месяца вам придется с чем-то попрощаться в своей жизни. Это именно то, что уже не вернуть, не изменить, не исправить. Это именно то, что должно уйти из вашей жизни, вот как по судьбе, да. То есть вы на какую-то ситуацию вообще не сможете повлиять, изменить как-то что-то. Вот здесь почему-то вижу ваш образ, что вот как вы отвернулись, и вот просто как необходимо будет вам какое-то время просто как прийти в себя. Я не знаю, какая здесь ситуация, у каждого это свое, у кого-то это любовная сфера, у кого-то это, я не знаю, это может быть вам придется куда-то уехать от родственников, например, далеко, либо кто-то уедет раз и навсегда, может быть, это разрыв отношений у кого-то, то есть здесь совершенно разные моменты могут быть. Но факт, что придется с чем-то попрощаться. Я вот к такой вот информации отношусь
Адекватно почему? Потому что в нашей жизни нет ничего, как говорится, навсегда, да. И если что-то должно уйти из нашей жизни, значит, оно должно уйти вот именно вот в такой момент. И чтобы это не было, здесь необходимо вам отнестись адекватно и как-то, знаете, долго не пребывать в состоянии какой-то как потери. Почему? Потому что это потом вас будет всасывать, вот эта вот негативная такая энергия вас будет всасывать. Поэтому здесь необходимо будет что-то принять и отпустить. Все. Как бы там ни было, одно теряете, что-то другое прекрасного обязательно войдет в вашу жизнь. Вот такая у меня сегодня получилась очень мощная и интересная отливочка. Всем желаю счастья, добра. И несмотря на такую отливочку, я желаю, чтобы только хорошее у вас сбылось. И все плохое, конечно, пускай остается лишь в этом воске. Всем большое спасибо. Пока-пока.